Вот столкнулись с такой проблемой, что тарабанит подоконник, окна поставили новые, пластиковые, и стал тарабанить подоконник, капают капли по ночам, и спать не дает вообще. Что придумали в этом случае? Взял такую ленту Технониколь и наклеил ее с обратной стороны. И сейчас продемонстрирую, какой звук после того, как наклеил. Смотрите. Ну, то есть глушит звук абсолютно по сравнению с тем, что было. Клеится просто с обратной стороны, отклеивается вот эта лента. Называется Технониколь. Это идет для герметизации швов крыши с наружной стороны. Вот. Ну, судя по всему, нашли применение еще и для шумоизоляции. Пользуйтесь.